Анна с детства увлекалась фотографиями. Еще будучи ребенком, она обожала наблюдать, как на белой бумаге рождаются запечатленные образы людей или природы. Ей тогда это казалось каким-то колдовством. Вот и сейчас, взяв свой фотоаппарат, она отправилась на местное озеро. Анне очень нравилось это место. Оно было очень живописным в любое время года. Вот и сейчас, в начале мая, оно не должно было разочаровать фотографа своими видами. Тем более, что туда уже прилетели лебеди, символ красоты и грации, а также любви и верности. Анна свернула с оживленного шоссе на проселочную дорогу, уводящую куда-то вдаль. Она хорошо знала эту дорогу. Еще в детстве они с семьей ездили сюда отдыхать и наслаждаться природой. Машина Анны бесшумно подкатилась к озеру. Девушка намеренно не стала подъезжать близко к воде, чтобы не нарушать покой здешних обитателей. Она выскочила из машины и, оглядевшись по сторонам, по-детски потянулась, подставляя лицо ласковому майскому солнышку. Открыв багажник, она взяла сумку с объективами и отправилась к берегу. Вид и правда был потрясающий. Водная гладь, как зеркало, играла в лучах солнца. Иногда по ней пробегала рябь от легкого ветерка, а по берегам уже вовсю зеленела трава. Что это, если не чудо Божье? Думала девушка, глядя в окуляр своего фотоаппарата. Отсняв несколько удачных кадров, Анна достала свое раскладное кресло и, налив себе горячего чая из термоса, села перевести дух и подкрепиться. Но вдруг ее внимание привлек шум, исходивший из зарослей камыша. Было похоже на то, что кто-то барахтается в воде, возможно, запутавшись в траве. В любом случае девушка решила проверить. Она поставила свою чашку с недопитым горячим напитком и, приглядываясь, направилась к источнику шума. Подойдя вплотную к камышам, девушка увидела, как взрослый белый лебедь пытается выбраться из зарослей на водный простор. Но густые заросли, высокой еще прошлогодней травы, не дают ему это сделать. Тогда лебедь в отчаянии пытался взлететь, взмахивая только одним крылом, когда как второе его белоснежное крыло было покрыто яркими алыми пятнами крови и безвольно висело. Анна вскрикнула от неожиданности и шока, что кто-то мог причинить боль этой величавой птице. Но, судя по всему, хищник, затащивший лебедя в эти заросли, абсолютно не разделял мнение девушки по отношению к птице. Анна бегом направилась к своей машине и, взяв там свой плед и освободив большую сумку, вернулась к своей находке. Лебедь по-прежнему безрезультатно бился с опутавшими его зарослями. Никто не знает, сколько времени он уже боролся за свою жизнь, но то, что птица заметно ослабла, было очевидно. Все реже и реже он предпринимал попытки вырваться. Все чаще он клал голову на бок, пытаясь укрыть ее своим крылом. Девушка растянула в руках свой плед, намереваясь набросить его на птицу, лишив ее тем самым возможности сопротивляться. Подобравшись к раненой птице как можно ближе, Анна накинула на нее свой плед, тут же постаравшись крепко зафиксировать лебедя, чтобы он не бился от страха, причиняя вред и себе, и желающей ему помочь. Оказавшись в темноте, лебедь не особо пытался вырваться, и девушке удалось взять его на руки и вынести на берег. Здесь она поместила птицу в сумку и потащила ее к машине. Лебедь был довольно тяжелым, и было видно, что девушке достаточно тяжело дается это мероприятие. Но она не отступала и, взявшись двумя руками за ручки сумки, она приподняла ее повыше и поставила в багажник своего автомобиля. Было очевидно, что на сегодня съемка уже закончилась. Поэтому, переведя дыхание, Анна начала собирать свои вещи, складывая их в машину, а заодно обдумывая, что теперь она будет делать с этой раненой птицей. Заведя автомобиль, девушка отправилась в обратном направлении, по пути обзванивая все ветеринарные клиники. Наконец, уставший мужской голос сообщил ей, что готов принять и осмотреть птицу, чем очень обрадовал девушку, и она обрушила на него целый поток благодарностей. Подъехав к клинике, Анна обнаружила, что ее уже дожидается отвечавший ей парень. Он оказался высоким, молодым и симпатичным брюнетом. Уже будучи в курсе ситуации, Евгений, а так звали молодого доктора,
вышел встретить своего необычного пациента и помочь занести тяжелую сумку в процедурный кабинет. Она наблюдала, как ловко действует парень с этим, казалось бы, неуправляемым пернатым хулиганом. Введя лебедя в наркоз, Евгений принялся чинить его крыло. Как он потом объяснил Анне, скорее всего, лебедь подвергся нападению хищника, и его крыло пострадало в этой схватке. Видимо, хищник схватил лебедя именно за крыло и потащил его в надежде полакомиться. Но птица смогла отбиться от нападавшего, пожертвовав своим крылом. Евгений долго объяснял Анне, в каком именно уходе теперь будет нуждаться ее подопечный. Глядя на растерянные глаза девушки, явно не рассчитывавшие, что будет все так сложно, доктор предложил ей свои услуги по реабилитации животного. И Анна с радостью согласилась. Теперь молодые люди много времени проводили друг с другом, ухаживая за лебедем, а заодно узнавая лучше друг друга. Анна сразу же понравилась молодому врачу, возможно, еще из-за этого он предложил свою помощь девушке. А вот ей Евгений поначалу показался каким-то грубоватым молчуном, с которым вряд ли приятно проводить свое время. Но по мере знакомства Анна изменила свое мнение, да и Евгений стал более открытым и общительным с ней. Они часто улыбались и смеялись, проводя время вместе, тем более их подопечный давал им для этого весомые поводы. Лебедь быстро шел на поправку и, уже привыкнув к людям, стал практически ручным. Даже первый поцелуй Анны и Евгения случился при участии этой красивой птицы. Девушка тогда гладила лебедя по его изящной шее. «Какой же ты красивый!» — нахваливала она птицу. «Но ты еще красивее!» — вдруг продолжил Евгений, взяв за руку молодую девушку и, наклонившись, поцеловал ее в губы. С того первого поцелуя прошло уже много времени. Лебедь к осени смог встать на крыло и улетел на зимовку со своей стаей. Отношения Евгения и Анны тоже не стояли на месте, и спустя год после их знакомства парень решился сделать ей предложение. Специально для этого он под предлогом пикника повез свою девушку на то самое озеро, где она когда-то отыскала раненую птицу, благодаря которой они и познакомились. По приезду Анна с изумлением увидела, что их уже ожидает столик на берегу, на котором стояли шампанское и фрукты. И когда Евгений встал перед ней на одно колено, обратившись с вопросом, примет ли она кольцо от него, как символ вечной любви и верности, счастью девушки не было предела. Слезы выступили на ее глазах. Она нежно обвела шею своего избранника руками и поцеловала. И кто бы мог подумать, но именно в этот самый момент в небо взмыла стая белоснежных лебедей, как символ их бесконечной любви. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.